дело было передано суде Волковой. После чего судья Волкова взяла самоотвод. Рассма... Э, самоотвод рассматривал судья Падалка. В отводе было отказано. После чего через 4 дня судья Волкова заявила второй самоотвод, никому не сообщил. Мне пришла такая ухвала. Никому не сообщил. Сама провела свой отвод, сама незаконно рассмотрела свой отвод, сама себя отвела. При этом указала статьи, которые нарушаются, не придерживаются в Южноукраинском городском суде. При этом судья Волкова расшила уголовное дело и со страницы 55 по 243 уголовного дела отправила стороне обвинения для того чтобы скрыли фальсификацию документов где я обнаружил как, э, что с двух-трех разных дтп было сложено одно дтп чтобы обвинить инвалида первой группы в том чего я не совершал.